Украинские пожарные продолжают тушить очаги тлеющего уже 2 недели торфа в Чернобыльской пуще. Об этом сообщает Госслужба Украины ПЧС. Около 60 человек и 10 единиц техники привлечены для тушения пожара. В зоне отчуждения и, безусловно, отселения продолжается тушение 2 локализованных очагов тлеющего торфа. Общая площадь возгорания составляет около 5 гектаров. По словам представителей МЧС России, пожар не привел к повышению уровня радиации на территории РФ.